Слава Господу! Служите Богу всем, чем только можете. Мы значимся в числе Господних слуг. Для славы и во имя Сына Божьего служить легко, не покладая рук. В служении мы пред Богом равны. Нельзя кого-то ставить впереди. Скажи в молитве: «Вот я, Боже праведный, хочу служить, но Ты меня веди». Не в оправдании, недостаток времени, неважное оставь, не прячься в тень. Служение не сочти тяжелым бременем, распредели разумно каждый день. Служить друг другу Богом заповедано, служить, не убегая никуда. Тот ценится слуга, который преданный. Не успеваешь? Успевай всегда, по доброй воле, не по принуждению, не делая попыток увильнуть, насильно не толкнет Господь к служению, и за рукав не станет Он тянуть. По Божьей щедрости все мы одарованы. Неловко оставаться в стороне, когда Иисус был терном коронованный, Он тоже послужил тебе и мне. Служений много, и служения разные. Пред Богом и людьми ты не лукавь, и за окно служения не выбрасывай. Светильник угасает, так поправь. Ты можешь петь, старание прикладывай, ничем не заглушая Богу песнь, и на потом служение не откладывай. Реши: Господь, буду служить, доколе есмь. Умеешь сделать клавиши послушными, для музыки быть не должно преград. И дрогнет чё-то сердце равнодушное, и хоры ангельские замолчат. Приди к больному с Божьим утешением, за душу страждущую помолись. На первый взгляд незрачное служение, но ты за внешним блеском не гонись. О собственных достоинствах не думая, наград не ожидая за труды. И чтоб ветром никаким не сдунуло служение вместе с Богом, Он и ты. Кого коснется Бог твоим служением? И злых, и добрых, грешных и святых. Служи друзьям, врагам без разделения. Служи, не позволяй себе остыть. Слава Господу!